Вот решил, дорогие друзья, сделать небольшой обзор на мою печь-камин Верона 200. Вот такой вот дымоход. Вот сама печка. Вот плиточка выложена. Вот, сам ложил. Вот. Из литого чугуна печь Верона 200. Тяга, вот смотрите какая. И закрываем поддувало. Отапливает, как заявлено, жарит охеренно. Вот, 30 градусов в гараже. И вот тепло все в дом идет. Вот все, дальше в дом идет тепло.